нет, произошли как эпиграф к нашему мероприятию про 6 месяцев свертывания прав и свобод. Сегодняшние утренние события. Под утренними событиями я имею в виду в 6 утра в обыск у Искандера Бареева, международный отдел Меджлиса, и главы Меджлиса Белогорского района. Кроме того, сейчас в здании Меджлиса идет обыск. Люди в масках, машины, автозаки и так далее. Чем закончится обыск, пока непонятно. Вот э, это такая прекрасная иллюстрация того, что, к сожалению, сейчас происходит в Крыму. Э, мы не знаем, насколько все это происходит законно, мы не знаем точно, по каким делам. Возможно, в течение нашей пресс-конференции кто-то просто из присутствующих в зале по каким-то э, новым данным уточнит это. Но вот так, так начинается наша пресс-конференция, и так начинается сегодняшний день. Вот. Мне бы не хотелось долго пересказывать все, что там происходило за последние полгода. Во-первых, все это изложено в наших докладах. Во-вторых, многие из вас это прекрасно знают. В-третьих, есть масса других источников. Я бы хотел обратить ваше внимание на несколько вещей. И как можно больше, естественно, времени оставить для вопросов, может быть, более живого разговора. Первая вещь, связанная с правовым полем, в котором сейчас оказался Крым. Это правовое поле является совершенно уникальным по своим негативным характеристикам и в каком-то смысле даже хуже, чем правовое поле ряда непризнанных государств. Дело в том, что с одной стороны, с точки зрения международного права, правовое поле Крыма является украинским, но там украинские законы не действуют. Но зато, например, любые международные организации могут там действовать только через Украину. Кому он ООН, я никак по-другому туда попасть не могут. И, естественно, поэтому они и вообще туда попасть не могут. Во-вторых, есть правое поле от России, которое именно в сфере прав и свобод, сейчас мы говорим только про эту сферу, в сфере прав и свобод, в целом намного репрессивнее, намного дальше от европейских стандартов, чем украинских Я имею в виду все фундаментальные права. Свободы, собрания, ассоциации, слова, вероисповедания, ну и, конечно, многие другие вещи, связанные с правом на личную неприкосновенность, с личной свободой, с правом на справедливое правосудие. Там тоже стандарты российского права дальше от европейских. Где-то значительно, где-то немножко, но все равно дальше. И, наконец, третий момент ⁇ это еще особое совершенно правое поле, которое создают местные крымские элиты которая часто отличается ну, от украинского естественно, и от российского национального, и от международного. И это создает такой тройной пресс. То есть, с одной стороны, почти невозможность работать международных структур из-за вот этого казуса репрессивное законодательство в сфере прав и свобод человека России, и я же говорю, какие-то особенности внездого законодательства, например, включающие такие важные вещи, как так называемая народная самооборона, создающая фактически милитаризованные структуры, подчиненные непосредственно э, исполнительной власти э, этой территории. Вот э, мы должны понимать, что все, что там происходит и происходило последние годы, связ... последние месяцы, последние полгода, связано именно с этой особенностью. Ну и естественно, так как законодательства сильно размещаются, то сейчас э, Крым проходит за полгода то, что за 14 лет прошла Россия. То есть вот все законы по сворачиванию прав и свободы, которые в теч... принимались в России в течение 14 лет, Крым проходит ускоренным маршем за один год. И это, конечно, создает много, не просто проблем, а много боли количество людей и видимо ни люди ни организации сейчас не готовы так быстро вот, оказаться в совершенно другом правом поле отсюда вот все что мы наблюдаем это вот очень такой краткий комментарий к тому чтобы мы понимали контекст всего происходящего все остальное к сожалению счастья детали о них они важны, про них можно много рассказывать какие ужасы какие ужасы но вот в целом мы должны понимать что контекст связан с быстрым вхождением в совершенно иное правое поле, намного более далекое от европейских стандартов права свободы.